Духи, приветствую. Сегодня хочу с вами опять продолжить цикл, так сказать, бесед на тему многомерности. Ты иной раз думаешь, да чё я пойду? Что я сейчас буду опять вот этими человеческими словами пытаться как-то передать вот эти вещи? И вообще, нужно ли это будет кому-то? Или это все такое пустозвонство? Но чувствую, что нужно. Чувствую вот этот некий зов духа. Потому что вообще любые темы, любые видео, они приходят не по бумажке, не из разума, а по зову духа. И в такие моменты, я уже много раз об этом упоминал, сопротивляться невозможно, потому что это то, что должно делать. Возможно, некая часть задачи. У каждого из нас свои задачи, и мы тянем друг за друга, стараемся помочь друг другу. Поэтому будем беседовать. В прошлом видео о многомерности я коснулся вот этого некого аспекта. Да, хочу сразу предупредить людей, которые вдруг просто так как-то зашли посмотреть это видео, да, или людей, которые пока не очень понимают, о чем идет речь, или, возможно, не чувствуют в себе вот этих каких-то проявлений. Это нормально. А то, о чем мы сейчас здесь беседуем, это, конечно, некие такие фантастические грани шизофрении, да. Вот. Ну, а для тех, кто чувствует, что эта тема интересна, и чувствует, что в ней есть какое-то зерно, и зерно на самом деле есть в вас, давайте разбираться, пробовать. Расширить, так сказать, наши объемы и горизонты познаний самих себя и пространства вокруг нас. И не только этого мира. Я в прошлом ролике, как я уже сказал, упомянул о том, что когда мы с вами пытаемся решить, развязать какой-либо кармический узел, задачу, которая присутствует в проекции нашего жизненного пространства, то, что проецируется из кристалла, то, что является нашей реальностью, различные духи или событийные ряды, то очень неэффективным до поры до времени является осознавание себя только в одной этой оболочке. Представьте, что вы — это некая точка. Вот эта точка — это граница вот этой оболочки, которую выстраивает вот этот разум. Задача, которую вам нужно решить в виде духа или событийных рядов, которые связаны с определенными духами, которые, как правило, нам не нравятся, наши кармические проявления, обусловлены нашим существом. Это некая сетка вокруг. То есть вот это наше осознание, это точка, а многомерное сознание того, с кем мы, допустим, взаимодействуем в этой реальности, представляет из собой сеть вокруг. И там много точек. И каждая из этих точек является частью одного многомерного сознания. Мы пытаемся влиять на пространство, исходя из этой точки. В этот момент наш ресурс очень ограничен по сравнению с тем, кто пытается влиять на это пространство с позиции вот этого объема многомерности. Почему я и сказал, что для определенного количества духов многомерность должна начать работать с многомерностью.
все проявления, которые мы имеем в пространстве этого мира, это наше с вами проявление. Индивидуально у каждого свое хитросплетение кармических узлов. Это кажется, что мир одинаковый, и все у всех вроде бы как происходит одинаково. На самом деле это миллионы, миллиарды разных реальностей, исходя из вот этой внутренней личной проекции каждого из нас. Поэтому работать с этой реальностью нужно исходя именно из парадигмы того, что мы работаем сами с собой. Это наше сознание формирует вот эти событийные ряды. Это наше сознание, исходя из кармических хитросплетений, дает нам в пространстве нашем жизненном определенных духов, которые по сути также являются частью нас, для того, чтобы отрабатывать некие кармические вот эти вот уроки. Это наше сознание держит определенные аспекты, событийные ряды или влияние каких-либо духов в нашей реальности, потому что мы не осознаем, что это мы. И вот эта некая многомерность, вот эта сложная и очень витиеватая тема, она действительно на грани той самой шизофрении. Попытаться понять, что когда мы работаем с собой уже в контексте того, что наше сознание присутствует не в одном измерении, не в одном этом мире, а есть как минимум, допустим, с десяток, а может из пару десятков похожих реальностей, в которых раскинута вот эта цепочка, и в которых также находятся части кристалла нашего духа. И в то же время там же находятся части неких духов, с которыми мы взаимодействуем кармически. Мы присутствуем единовременно во всех этих пространствах. И единовременно хитросплетение всех этих пространств и нашего в них присутствия, присутствия в них нашего сознания, нашего духа, пересекается и влияет друг на друга между собой. Осознаем мы это в моменте разумом или нет. Теперь еще одна вещь. Практическое такое прикладное применение вот этих вот механизмов. То есть слова-то словами, описание описаниями. И то я, естественно, понимаю, что далеко не всем это будет возможно ухватить. На практике. Допустим, вы делаете практику золотого пояса видения. Вот, допустим, ту вариацию, которую делал я, которую я предлагал вам как один из вариантов. Вот этот объемный, с пранаямой. С добавлением сакральности дыхания, с добавлением звука Вселенной. То есть вот это объемная медитация. То есть вот если вы в состоянии, допустим, воспроизвести ее уже на постоянной основе, то теперь представьте, что перед входом в медитацию вы охватываете своим сознанием не только вот это энергетическое тело, как мы привыкли делать обычно, а вы подключаете в свое сознание все те проекции, которые вы можете ухватить. Я в прошлом году, когда касался темы многомерности, я описывал их через призму сновидений. Вот вы спросите, а как я вообще узнаю вот эти, где мои вот эти проекции? Часто во снах мы посещаем вот эти самые мерности. Допустим, миры, которые очень схожи по своей компонентной составляющей вот с этим, и имеющие схожие сценарии. Уж их-то вы точно наверняка часто можете наблюдать. Как понять, что это... Вы спросите, как понять, что это не какая-то фантазия, не какой-то там, просто миражи, картинки, там, разум что-то формирует, как многие думают. А здесь вам никто не подскажет. Это внутреннее ощущение духа. Вы должны сами почувствовать вот эту связь. Ваш дух знает, связано ли это действительно вот с теми вещами, о которых мы сейчас беседуем, или же нет. Имеет ли смысл подключать, допустим, в эту медитацию вот эти частички проекций, или же в данном конкретном случае это не имеет значения.
потому что этих проекций может быть гораздо больше, и далеко не во всех них могут быть, например, связанные, ну, некие событийные ряды, которые мы можем наблюдать, допустим, здесь. То есть есть совершенно другие миры, другие концепции, и там тоже присутствует наш дух. Но тем не менее, чем больше вот этих проекций вы хотя бы примерно можете себе уже осознать, тем, соответственно, больше объем, вон Ворон точно говорит, да, тем, соответственно, больше объем в медитации вы уже можете поднимать. Ну так вот, мы садимся теперь в медитацию, допустим, золотой пояс видения. И вдыхаем по всем этим схемам, теперь не только вот этим набором условно энергоцентров, а вдыхаем всеми. Вот, допустим, вы можете осознать 5 своих проекций или 10 своих проекций. Вы выражаете сначала хотя бы намерение, что вы охватываете в своей работе сейчас все вот эти 5 или 10 проекций. И начинаете вдыхать всеми этими проекциями. То есть одновременно вы делаете вот эту медитацию в объеме. Сложно представить? Не так сложно на самом деле. Потому что если вы интересуетесь этой темой, то это не просто так. И на самом деле для вашего духа состояние многомерности, оно гораздо более реальное, гораздо более комфортное, гораздо более настоящее и естественное, чем состояние сжатости и заархивированности в пространстве одного разума или одной оболочки. И вы проделываете эту практику целиком и полностью, удерживая в своем сознании все вот эти проекции. То есть если у вас 10 условно проекций вы можете подсветить в своем сознании, то это будет 10 медитаций одновременно золотого пояса видения. Это будут энергоцентры всех этих проекций. Вы поднимаете свое сознание на вдохе в белое солнце, и это 10 белых солнц, слитых в одно, воедино, в хаб такой. Вы поднимаете свое сознание на вдохе по технике в прозрачное солнце, и это прозрачное солнце всех тех проекций. А когда вы выдыхаете, вы как бы таким веером распускаетесь энергию по всем вот этим проекциям. И если вы техники расслаивания, работая с черным и с белым солнцем, о чем я упомянул в прошлом ролике, почему это важно? Потому что это и есть расслаивание той самой кармы ада, если это требуется вашей кармы ада, которая вызывает вот эти негативные событийные ряды в вашей проекции. Какого бы уровня и масштаба они ни были. Все, чего вы касаетесь в пространстве своей реальности, исходит из вас. И разматывание вот этих вот узлов, выжигание их вот в этих медитациях, расслоение, расставление по полкам, приведение в баланс и гармонию – это задача каждого из нас. И теперь вы делаете по той же самой аналогии, помещая, например, в белое солнце какого-либо духа или событийные ряды, объекты, связанные с этим духом, вы подсвечиваете все проекции, в которых может присутствовать этот дух. Ну и вы в том числе, естественно, потому что на самом деле вы едины, слиты. И в этот момент, медитируя вместе, вы просто берете кого-то с собой в медитацию, да? Объем, который вы закладываете, с которым вы работаете в контексте этой медитации, он зависит от вашего охвата, от вашего объема, от того, насколько вы можете охватить. Это дух, это все его составляющие, это событийные ряды, с которыми он связан. Это несколько духов. Возможно, несколько событийных рядов, с которыми вы можете работать. Вот вы просто садитесь в медитацию, вспоминайте, так, какие я вот точно помню яркие свои проявления, допустим, во снах, что мне приходило. Вот они запоминающиеся, вы их помните.
какие из них. И вот прямо перед тем, как начать медитацию, вы подсоединяетесь ко всем этим проекциям, собираете их воедино, выражаете намерение и начинаете вот это движение, да, по расслаиванию, там, ну, условно, техники разные, какую вы выберете. Точно так же, вот если мы берем работу с белым, с прозрачным, с черным солнцем, то есть единовременно все ваши проекции делают вдох там из белого солнца в прозрачное. Это как бы одно прозрачное солнце, но в то же время это соединение всех прозрачных солнц, всех этих проекций. Задержка дыхания там, допустим, да, идет. Выдох, то есть вот этот ушел, такое вот разветвление по сетке вниз, в черное солнце, да, расслаиваем свои негативные минусовые аспекты, связывающие нас вот с этими проявлениями, с этими духами, с этими событийными рядами. То, что в нас притягивает вот эти вещи в нашем пространстве. И это будет работать теперь на все эти проекции. То есть вы балансируете, уравниваете свое существо во всех этих проекциях. Сколько вы можете охватить своим сознанием. Будет это поначалу там 2, 3 или сразу 5 или 10, а может быть вы сразу вспомните какие-нибудь 20, там, например, вот, точно. Вот они все, я их цепляю. Чем больше идет работа вот в такой практике, в такой медитации, тем больше становится вот этих неких ощущений. И могут приходить очень интересные вещи, откровения. Вот я вам сейчас, допустим, расскажу одну штуку. В наших этих воплощениях, да, есть сознание и разум, вот эти оболочки, которые уже шагнули чуть дальше. Есть те, которые, допустим, находятся примерно на том же уровне. Есть те, которые, ну, в силу там определенного движения находятся еще пока позади, ниже, да. Работая в медитациях с понятием многомерности, с ощущением себя в многомерности, в духе, вы можете словить некое осознание того, что тот вы или те части вашего духа, которые находятся на ступени уже выше, они уже знают о том, что происходит во всех этих проекциях. И вы можете почувствовать это наблюдение себя за собой, как вот та проекция, которая уже находится на ступени выше, видит, что вы начинаете пробуждаться. Это та самая шизофрения. Вы смотрите на себя со стороны, понимая, что вы это единое целое, и что происходит часть естественного механизма сейчас. И вы понимаете, что чем больше пробужденных вот этих звеньев, понимаете, это как вот эта паутина, и на ней вот эти точки. И вот она, одна зажглась, вторая зажглась, третья. И вот эти вот 3 точки начинают еще более усиленно работать над подтягиванием всех остальных. То есть задача на самом деле не прокачать одну эту проекцию, да, условно, для некоторых, а проделать работу в объеме, вывести весь этот всю вот эту паутину, зажечь ее и постараться сделать красиво, понимаете? Вот такая вот история, духи. Я не знаю, насколько это вот сейчас вообще реально там как-то воспринять, потому что и речь моя, естественно, она становится сбивчивой и витиеватой, потому что я пытаюсь словами человеческими объяснить вот эти вот объемы, эти пространства, эти токи энергии, а это просто невозможно. Поэтому, ну уж насколько смог в моменте, дух повел. Поэтому благодарность Лешему за то, что очередной раз дал возможность поговорить здесь. Он тоже послушал все эти бредни. Ну а у меня перед ним тоже есть некие обязательства. Пойду я дальше лесной трипер этот собирать. Сейчас пока сюда шел, кто-то любезно 2 пакета прям мусора под деревом оставил. Ну хорошо, хоть не раскидано. Вот. Но тут еще есть некие бесовские стойбища, которые нужно подрасчистить, подразобрать. Вот. Хорошего времени суток, духи. Всего доброго. Главное, применяйте все эти вещи на практике, старайтесь. Не зациклитесь на том, как у вас получается или нет. Если вы чувствуете, что есть некий позыв
Делайте, как это является возможным на данный момент. В процессе практики будут приходить уже для каждого из нас свои ключи, свои осознания. Ну, этот процесс, он точно неизменен. Так было, так есть и так будет всегда.